Добрий вечір. Сьогодні в нашій програмі шокуючі факти з київських вулиць. Бендеровці і Шушкевичі розвішують свастику і б'ють народних депутатів. Український язик переведуть на латиніцю, щоб московські не смогли прочитати. А в Криму зелені человечки продовжують борьбу з коричневою чумою. Якось так інформаційний простір виглядає сьогодні. Правда, а може це просто весняний авітаміноз? Пийте вітамінки, як не допоможе. Не перемикайте хороший день, і ви дізнаєтесь, що таке інформаційна війна. 5 миллиардов долларов Госдепартамента на Майдан. Крыму бендеровская революция не нужна. Зачем Яценюку слухи о смерти Януковича? Добрый вечер. Смотрите сейчас. На войне, как на войне. А когда война информационная, то тут уже точно все засоби сгодятся. Тут все против всех и каждый сам за себе. Где черное, где белое. Где свой, а где чужий. Спробуй разбери. Но эта война идет не с применением танков и самолетов, а с помощью более массового и более коварного оружия, интернета и социальных сетей. Приезжие из Западной Украины долго и безуспешно пытались спровоцировать конфликт. Российские, так утверждают авторы, военные обстреляли украинских коллег. Без под украинским прапором спевающий гимн оттеснили российских силовиков из частины аэродрома не лише не сдают зброю та підрозділи, а и показывают родственность і не духу. Тем временем в южные регионы России прибывает все большее число граждан Украины. Не только жителей юго-восточных районов Украины, но также центральных и западных. На этом закругляемся. Доброй ночи. Добрий вечір ще раз. Це програма Хороший день сьогодні говоримо про інформаційні війни і розкриє нам таємницю і всі підводні камені цього процесу. Олексій Гаранів, професор кафедри аполітологіки в Моглянській академії. Добрий, Добрий вечір, день. А, пане Олексію. Я, мабуть, не розкрию все, бо я не беру участь в інформаційних війнах. І слава Богу, і, слава розумієте? Богу, і ми чого. теж не беремо і намагаємося не брати в форматі от тієї я програми. Я Сьогодні рішив говорити на рускому язике спеціально для того, щоб може буде слушати нас аудиторія. А я. попробую потом перепостить запись программы на россиян, потому что мне кажется, очень важно, чтобы россияне сами поняли, а что же происходит, как их оболванивают там каналы. Поэтому я сегодня буду говорить на русском языке. И все увидят, что мы не... Это право каждого, мы поддерживаем. и не Шушкевич. До речи, там за Шушкевича не слыхать экс-президента Беларуси. На ну, он начебто ображался на то, что его в час заседания Да, он, он посмеялся над этим. Но тоже попал и стал субъектом, так бы мовить. Ну, это і просто говорит він... о том, знаете, я помню, как и Добкины наши с Гепкинами тоже как бы апеллировали к истории. Понимаете, люди которые не знают истории, слышал звон, да не знаю, где он. Вот. И они потом выходят на каналы и несут какую-то ахинею. К сожалению, она тиражируется. Она тиражировалась э, во время Майдана, она тиражировалась и нашими провластными каналами, к сожалению, а особенно российскими. Ну, після таких речей історію доводиться вчити. І знаєте, як, ну, на правах приколу, так би мовити, э, пушовик э, Google, теперь э, mm -hmm. тепер Степан Бандера перевищили за популярністю запити Чегевара. <laughs> <Да. laughs> вот, как раз хороший пример информационной войны вы показали вот, в начале в нарезке, когда российские комментаторы говорят, как украинцы ломанулись, беженцы в... Росію і показують при этом пункт контроля Шегініна на, на, на польской границе. Вот типічний пример фальсифікації когда, которыми занимаются канали РТР ОРТ, я НТВ. думаю, треба створювати вже департамент. Тут чи не знаю, підтримуєте ви таку думку чи ні? Люди, які б віддивлялися всі ефіри, виловлювали такі речі, а потім давали це як новинні сюжети для того, щоб всі це знали. Ну разу я, ну, я думаю, що сейчас, якраз когда наш інтернет. Э, насыщен, да. Все эти, все, все это выловливается, все это есть в интернете, все это висит на сайтах. Мы это все знаем. Проблема какая? Проблема, смотрите, вот что происходит в Крыму? В Крыму отключают центральные каналы. Так, что там остается? Остаются местные пророссийские, Черноморку выключили вроде бы, включили снова, непонятно. Один плюс один, казалось, пятый. Да, вот один плюс один Нет. пятый выключили. Значит, остаются местные пророссийские и российские каналы. И понимаете, вот в этих условиях объяснять людям, они получают абсолютно однобокую информацию. Конечно, очень сложно. Может, они хотят ее отримать? Знаете, как психологи говорят, человек э, шукает ту правду, в которую она наилегше поверить. Вы знаете, вы правы, но я то был в Советском Союзе, я учился в Советском Союзе, я сформировался. И понимаете, пропаганда это большое дело. Даже когда вот, ты начинаешь понимать в какой-то момент, что что-то не так. Но ты все-таки думаешь, а может все-таки, ну, социализм не так уж плох. Да, ну, был Сталин, сделал перебор, ну, от Брежнев перебор. Но идея то хорошая, красивая, правильно. Союз с Россией... Но для меня это вообще было, конечно, как же иначе, как же Украина без России? Потому что историю полностью была переписана, и мы учили и читали, и я ничего этого не знал. Я думал, что Хмельницкий действительно поднял э, свое восстание для того, чтобы воссоединиться с Россией. Вот он с детства спал и мыслил: Но мечтал это о том, как воссоединиться с Россией. А он вот поднял что... восстание за то, чтобы трансформировать речь Посполитую. Конец в, польский споловил хутер там, да, там, да, э, э, федерацию трех. Народов, поляков, литовцев и украинцев. То есть его первоначальный замысел было создать Великое Князевство Русские в составе Речи Посполитой, всего-то навсего. Но мы-то этого не знали, этой истории, понимаете? Поэтому, конечно, я, я понимаю, что такое, когда ты живешь отрезанный от информации, и особенно если ты сформирован. Да, вот, если ты вырос, мне сложно было расставаться с советскими стереотипами. Понимаете? Если люди в Крыму, вот они не имеют другой информации. То, вы, фактически, сейчас жертвы себя назвали пропагандой информационных войн? чи как это понимаете? Ну, советская пропаганда, советская наверное, была. да. Давайте сразу так ну, не один могли. я был. Что такое информационная война? Чем она отличается от пропаганды? Потому что пропаганда сейчас проходит на любом да. факультете журналистики и там да. рассказывают, что это неплохо ну, я думаю, я думаю, что информационная война – это, это война. Да? То есть там, где нет балансов, там, где есть основное – это, ну, условно говоря, убить противника. Все. И вот это, к сожалению, то, что мы видели в нашей журналистике до 2004 года, то, что мы видели с 2010 по конец 2013 на многих каналах, да, когда на самом деле стандартами журналистики придерживалось мало журналистов, а на других было основное что? Пфф, взять, замочить, сделать рейтинги, скандал, сенсация, независимо от того, что за этим стоит. И, конечно, особенно обидно, когда, и особенно трагично, я бы сказал, тогда, когда формируется образ врага. Вот в России то, что я смотрел, это, к сожалению, я иногда должен смотреть, да, я много не могу смотреть российских каналов потому что ты просто начинаешь нервничать, ты, не можешь вот слушать нормально, нормально вот то, что несет. Хотите, мы вот не сейчас на русский язык перейдем, хотите послушать, не с какой хочу. новостью, я вам прочитаю, <laughs> да, просто не хочу, с какой новостью вчера вышли РИА новости, собственно, информационное агентство, вот, 5 Тоже марта, Киев, РИА новости, пишут. Темчасовая специальная комиссия с подготовки законопроекта про развиток и застосование мов на Украине разглядає вариант, это наша комиссия, украинская начебто, ну, про. Да. про внесение до законопроекту пункту про поступление по у відмову від на территории Украины и замены на латыницу. Вот так вот. Ну, смотрите, це? полный бред, полный бред. Аж как он вплываемый. Вы знаете, так? честно говоря, я не могу поверить. Не... А может это фейк? Может, какой-то фейковый момент. новина висить доси там. От, досі. Другу вот досить. Вот она Вот это и есть информационная война. Просто вы знаете, это по принципу Гебельса да? что чем больше, что нужно врать, так, потому что маленькой лжи не поверят, а большую ложь. Да, будут. Вот Путин нам рассказывал про спецназовцев на Майдане, которых готовили в Польше и Литве. Да. За, на Майдане американские собрали. за американские деньги. Ну, не знаю, за какие. Да. Но мы знаем, кто стоял на Майдане, что это стояли фашисты, значит, радикалы, экстремисты. И, и к сожалению, это, это влияет. Это влияет на россиян, которые там живут. Вот я, мои знакомые общаются там с родственниками своим, у меня есть родственники. И, к сожалению, это влияет. Цікаво, от може ми дещо заангажованим. Ну от я можу себе в певному такому сенсі назвати, тому що я цікавлюся, наприклад, тими речами, які льються з російських телеканалів, газет або інтернет-водань або агенцій. І зовсім я так пропускаю підсвідомо, ненавмисно. Е Елемент української пропаганди, інформаційної війни саме тут вони взагалі існують. Чи я не пропускаю? Я просто не помічаю. Коли я кажу, я я маю на увазі. От люди, які в інформаційному просторі ви, ви маєте виміється в'ю війни інформаційної якось на це. Україна, Україна, Росії. Так, Росії так. Так, так. інформаційної війною. Ну, ви знаєте, є прем'єри, знаєте, такої. Ну, я думаю, що зараз. Это должна быть. Я, я думаю, это должна быть не война. Это должно быть противо. Знаете, я думаю, на самом правда, деле, это просто. должна быть правда. Вот правда против лжи это самое лучшее. Правда, когда ты ставишь, знаводишь свет на вот это вот темное темную. Как этот мордор, да тогда... тогда, они как бы... Они отступают, да? то есть свет, и они начинают отступать. Вот это вот та сила, которая победила на на Евромайдане. Так, слушайте, может, треба наводить не на Мордор цей, а так трошки в зеркало европейско-американское, и хай воно потім відбиває с подвиною силою туди. Тому что, ну, сделать таке коло. Якщо вони блокують. Якщо вони блокують канали наші навіть в Криму, що Смотрите. вони не можуть заблокувати Дело наші тому... канали десь в Росії у себе? А BBC будуть дивитися? Russia Today будуть дивитися, вон там ведучі заявляють про те, що відбувається в Криму. Так, ну приклади вже певні є. Ну, Russia Today, да, це теж якраз образець. Э... образец информационной войны. Вы знаете, вот в чем, в чем проблема? Я думаю, что на самом деле на Западе, на Западе сейчас, слава Богу, все-таки у нас уже сколько лет независимости? Это уже 23. 20, 23. А, уже сформировался круг экспертов, которые действительно знают, понимают, что такое Украина. Западные дипломаты владеют, вообще иностранные дипломаты, многие из них владеют украинским языком, пользуются украинским языком. И они понимают, что происходит в Украине. Но... Многие газеты, даже влиятельные, они часто оперируют такими, знаете, какими-то стереотипами. Потому что просто пояснить ситуацию. Вот есть прозападная проз продемократическая, прозападная, западная Украина, есть пророссийский Восток. Вот есть схема. Есть пророссийский Крым. Про крымских татар не вспомнили. Ну и так далее, и так далее. Да, Украина расколота. Вот. И это все же не просто так идет. А оно поддерживается еще и из Москвы. Многие газеты, они не имеют непосредственно журналистов тут на месте. Они имеют прикорпункты в Москве. И опять же, сейчас ситуация меняется. Некоторые газеты имеют, например, Financial Times имеет постоянного корреспондента. Но очень много на Запад попадает опять же через вот эти вот российские окуляры. Плюс мы понимаем, какие деньги вкладываются, вкладывает Россия и ФСБ. Какие деньги вкладывает в информационные компании на Западе, и это наследие советских времен, и это формирование так называемых агентов влияния, да, то есть мы помним как в советское время, когда были а, люди, которые верили, что коммунизм это хорошо, да тот же Ким Филби там. И другие, которые пошли служить в советск... советской разведке, да, потом, когда оказались уже в Советском Союзе, они жили в изолированном пространстве, потому что понятно, что им не могли дать свободы. Но тогда вот формировали таких агентов влияния, и люди некоторые даже не знают, что их используют в темную. То есть их могут приглашать на какую-то, у них их формирует мнение, приглашают на какую-то вот, программу. Это, типа, как мы вас, мы вас запросили, и вы это параген влияния, правда? Ну, ну можешь смотрите, таким у нас это тоже было, у нас это тоже, то, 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 то есть условно говоря, вот я я могу вспомнить очень хорошо, когда я ходил, допустим, скажем, как это делал канал Интер, да, в 2000 до 2004 года, скажем, они делали очень просто, вот ты даешь интервью 10 минут. А они потом вырезают то, что нужно. секунд. Да, и вырезают, и дают то, что нужно, что нужно. И тебя используют вслепую. Да, потому что ты говоришь как академично ты показываешь, есть такая тенденция, есть такая, есть всякая. А тебя раз, вырезали, значит, 30 секунд то, что им надо, запустили в прямой эфир. Ну, от, я не знаю, от Матвій Ганопольський, один з наших е, колег е... львів'ян, можна сказати. Він же зі Львова. так, він як характеризує українське телебачення? Можемо дати цитату, не почну начну читати. Українське телебачення, на мій погляд, відрізняється більшою відкритістю, більшою направленістю до глядача. Там нема спланованої антиросійської пропаганди, її просто не існує. Навіть зараз, під час трагічних подій при тій напрузі, яка виникла між Україною та Росією, доводиться констатувати російське телебачення як журналістський інститут, як чесний інструмент відображення інтересів громадянського суспільства. Он він не обмежений, він знищений. Ось ну, правду от. сказал. Я думаю, что это да, консолидированная позиция певной группы журналистов. Э, і... Ну, опять же, смотрите, то есть это на нескольких каналах, да, то есть, ну, понимаете, это Москвы», это канал «Дождь», ну, несколько еще станций какие-то пытаются брать, брать комментарии. А так, смотрите, ведь, на, ведь в России на телевидении нет прямых эфиров. Понятно почему. То есть, если ты едешь на какой-то там... Ну, сказано не в том, что это дорого, правда? И да. То есть, и оно сначала идет в прямом эфире, но идет на самый край России, на Дальний Восток. Да? А пока оно доберется до Урала и центральных регионов, Чик, значит, порезали как надо. И все. Прямых эфиров нет. Это показатель. Ну, если что с этим делать-то? Я думаю, что нам нужна правда. Самое главное, правда. Нам нужна нам нужно спокойно оценивать, да, то есть вот тут есть, тут есть определенная противоречие. потому что журналисту нужны сенсации, да? но есть разные вещи, то есть есть э, э, журналистика, которая как бы сенсационная, да, но желтым. есть, так, думаю, ну не обязательно даже желтая, да, вот э, можно вспомнить известный Оттергейт, да, как они расследовали это это дело и это было сенсация, и но это не было желтым, да, они искали правду, в общем-то. И есть аналитика. Вот аналитика должна быть сбалансированной. Аналитика должна быть сбалансированной. И, конечно, можно нужно делать интересно, но при этом стремиться все-таки быть сбалансированным. Ну и знаете, я это говорил после помаранчевой революции. Знаете, есть люди, которые замараны просто, которые ну, ввели пятиминутки ненависти на украинском телевидении в 2004 году. Ну, можно взять события сейчас. К сожалению, когда приходит, наступает демократическое правление, телеканалы говорят, ну, нам нужна другая точка зрения. И начинают вот этих людей реанимировать. Они должны быть, их место должно быть, знаете, есть руконеподаваемые люди, которые стали руконеподаваемыми. Значить, я не буду говорити фамілії журналіста, ну, хоча ми знаємо цих людей. Я, поки що, надо... не там, Ні, Ну да. так. Вот. Я сподіваюся, що і не буде. Да? Что... Пропоную ще звернути на таку увагу, як не канали, не радіо, не газети, а інтернет. І от відео в інтернеті сьогодні, чисто випадково просто вбили пропагандистські ролики про Україну. І от що ми побачили. Будь ласка. Я схожу с ума. Зря они к нам полезли. И бомбой взорвется румба. От Трипл-101 на связи. Трипл-101, трипл, подготовьтесь. Понял, по готовности. Одна сплошная гавана. Уважаемые <Связь> студенты.

Донецкий да? паспорт, я просто скажу, что а, это Ну, это паспорт, так называемая паспорт, Донецкая да. республика с этими монархическими, непонятно с какими цветами. И... Поддержка, да, это так. поддержка со стороны... Я еще просто, просто думаю... додать хочу, что якість этого ролика, она вражающая. Цей ролик сделан не за копейки. Я, я просто теперь пытаюсь понять, кому нужно в узкосегментованном канале информации, каким в принципе в Украине уважается интернет, потому что проникнуть... А на каком сайте это было оригинально? На каком, друзья, сейчас мне подсказывают? YouTube. Это на YouTube, а на YouTube. Так. Ну, к сожалению, мы понимаем, что интернет, на самом деле, с одной стороны, это открытость, с другой стороны, ты в интернет можешь бросить все. Так, и поэтому, конечно, тут должна быть... Тут как раз стремление, я думаю, расчет на то, чтобы утопить зрителя, слушателя вот в этом вот океане информации, в которой на самом деле большинство это слухи, какие-то нелепости, придумки. И тут больше про океан и так далее. И да, дети. тут да. Ты больше, что... Да, якщо, это я тут просто, ви, ви да. для себя подивите это и дайте в свою оценку потом для себя, ну, смотрите, я вижу... нормативную Да, лексикою, говорили, і, да і, я прослушал. І, я і, это вижу и слышу в видеорепортажах с Крыма. Що вот эти вот вроде бы люди, які вроде бы самооборона, одеты в російську форму стоять там з с автоматами, з с пулеметом, зелений какая, чоловічки, яка саме проти Да. чуми. От яка самооборона? Кого ви будете обманувати? Є ще один ролик, так щоб ми продовжили розмову. Це ролик, зроблений теж з інтернету. Його зробили у Львові і спробували посміятися за стереотипами і фобіями. Давайте подивимося ще раз. в завалила. Владимир Владимирович, неужели ты веришь в эту сказку? Присядь в автобус, приедь во Львов. Посмотри наш прекрасный лучший город в мире. Посмотри, приедь. А то так проживешь жизнь и не увидишь лучшего города в мире. Ну вот, Весели, ну, так, хорошо, в будь да, да, ситуации. Да. Так, Не прикалываться, конечно, нужно прикалываться. А я буду думаю, так... что, кстати, против против диктаторов убийственно это юмор. И мы это видели, мы это видели в 2004 году, мы это видели сейчас. Вот и юмор и ну я думаю то, как сейчас мы видим эти портреты Путина так Адольфа Путина, да, как делают. Ну, это, я думаю, что это хорошая, как бы, вот это, ну, это пропаганда, но хорошая пропаганда, да, то есть это наш ответ этим людям. И я думаю, что на самом деле Путин проиграл. Путин уже проиграл информационную войну, потому что весь мир увидел, что он агрессор. Что бы он ни придумал, он агрессор, сравнения идут с Адамом Хусейном и сравнения идут с, Гитлером, с Гитлером. Опять же, референдум о присоединении Австрии к Германии – Понимаете? Ну, как бы один в один под немецкими автоматами, значит, это все один в один показывает показывает то, что происходило. Можем вспомнить, происходит сейчас. Можно вспомнить, как присоединяли прибалтику к Советскому Союзу, правда? Ведь тоже проходили выборы, типа свободные выборы, да? И было свободное волеизъявление прибалтов, которые хотели вступить в Советский Союз. Я вспоминаю перлы из учебников истории международных отношений, по которым я учился. Это как Финляндия в 1939 году напала на напала на Советский Союз, uh -huh. а Советский Союз ответил Финляндии, да, вот маленькая Финляндия, значит, напала на Советский Союз в 1939 году. Ну, сейчас мы знаем все это, что, что произошло на самом деле, Советский Союз исключили из Лиги наций за агрессию против Финляндии, но нам об этом в учебниках не писали, вот, поэтому вот то, что сейчас происходит в Крыму, мне это напоминает Афганистан, мне это напоминает Чехословакию. Да, вот это вот вся эта советская, абсолютно советская ложь да, и брехня. Но она идет в масштабах совершенно колоссальных, и она повторяется, повторяется президентом Путиным. А знаете, в чем я думаю, кстати, вот базовая ошибка Путина? Почему его планы в отношении Украины на самом деле все время проваливаются? Что он несколько раз повторял фразу «Мы один народ». Понятно, что не так. Вот не так и все. Но Путин верит, что мы один народ. Он не понимает, что украинцы могут говорить на русском языке, что у нас очень много общего, нас много объединяет и родственники и там и там. Но мы разные народы. Ну как бы я не, не понимаю, как это. А президент вот этой вот страны. Он повторяет, причем не один раз. Сначала, когда он один раз сказал, подумал, ну, человек оговорился, да, мало что бывает. Он повторяет это постоянно. И Это говорит о том, что они не понимают, что такое Украина. А поскольку они не понимают, что такое Украина, они не понимают, что украинцы будут сопротивляться, pumped. что украинцы в Донецке, как that, мы видим. они сейчас, выходят, що митинги в Донецке в поддержку єдинства Украины, они более чем против, чем сепаратістські. И судячи з усього, не зрозуміють, в російській думі це сьогодні зареєстрували поправки до закону про інформацію. Ви знаєте цю нову? Не знаєте пропозиції від депутата Єдинороси. Евніра Федорова поправки стосуються встановлення адміністративної та карної відповідальності для керівників змі, які допускають публікації з невиправ... неправдивою антиросійською інформацією, забезпечують інформаційну підтримку екстремістським та сепаратистським силам антиросійської направленості, у тому числі і при висвітленні подій за кордоном Росії. Все, ми туди попали. Ви розумієте Ми попали. українських каналів та. Евген, да. вы что я его назвал. Да, я в... да. Евген. да, а потом да. они будут кого-то не пускать Так это абсурд взагалі якийсь, это, понимаете, ну, антироссийская да. направленность за кордоном России. Ну, за... мы зараз комиссию против фальсификации истории, была при президенте России. Комиссия против фальсификации истории, против там оправдания фашизма и всего такого прочего. А Опять же вопрос, где фашизм, где фашистские методы? Я думаю, что мир опять же увидел, вот мы говорили, эти параллели, они проводятся не мной. Они проводятся, почитайте, откройте газеты. Доброе, подсумовываем. моменты. Еще нам работать с этим всем просто очи. Так, не довывайтесь каналы, я вымыкаю Ну, смотрите, ну, во-первых, я думаю, что, конечно же, должны быть планы противодействия, они должны разрабатываться и правительством, и СБУ. Это то, что не делалось, понятно почему, потому что у Януковича сидела там пятая колонна. Но я думаю, это и ответственность каналов и их руководителей. Понимаете, когда по нашим каналам крутятся все эти российские сериалы, которые фактически оправдывают Советский Союз. Сериалы там «Жуков», «Берия», «Сын Сталина». Там есть игра в объективизм, но на самом деле все показано. Ну вот, да, было плохо, но вот смотрите, какие Вы любите люди, сериалы, какие. Я думаю, что... Нет, я не люблю сериалы. Вы знаете, я иногда, я вечером иногда просто клацаю, значит, чтобы посмотреть, посмотреть, что что идет и какая идет накачка. Вот мне это мне это важно. Иногда я смотрю некоторые вещи с Профессиональной точки зрения. То есть я видел российский фильм о э, событиях в Осетии, да. Но что удивительно, что этот фильм потом наши каналы, причем известный канал, причем не самый худший, показывал в прайм-тайм, чуть ли не 8 марта, на, ну, на какой-то праздник, понимаете. То есть откровенно шовинистический российский канал, а наши каналы показывают его... В prime Я уже не говорю о первом национальном канале, который тоже значит, занимался фактически пророссийской пропагандой на Украину. Который... И это ответственность каналов. И вот тут вот, понимаете, вопрос. Как сделать так, чтобы люди, которые отвечают за редакционную политику, чтобы они все-таки думали, что нам не нужно бездумно транслировать на нашу аудиторию. То есть россияне это делают с определенной, мет... определенной целью. Но ну, это, в конце концов, как бы их дело, да? какое там общество формируется под воздействием этих сериалов. Но нам это совершенно не нужно. Поэтому я думаю, что есть хорошие российские фильмы, которые действительно можно показывать, правдивые. И есть и классика российская, и да и сейчас в России много выходит действительно хороших фильмов, которые а, показывают реальную ситуацию. Вот нам нужно было бы такое иметь. Еще, я думаю, что неплохо было бы у нас иметь канал, знать вообще на каналах показывать хорошую украинскую документалистику, да, документальный фильм. Вот одно время, при Ющенко, по Приющенко, по-моему, показывали документальные фильмы и про УПА, и про Голодомор, и про там, диссидентов и так далее. А там же, знаете, вот шекспировские истории на самом деле. Но это нужно показывать. И показывать, опять же, в прайм-тайм, а не ночью в час или в, или в два ночи. Понимаете? Поэтому тут, тут нужно усилия. У нас есть полуночники в mm? я так я Полуночники в так. Друзья, напоминаю, что программа «Хороший день» была. Алексей Гарань, профессор кафедры который специально говорил на русском специально языке, чтобы его услышали языке. в России. Дякую И вам. показать, что мы не бендеровцы. И не э, Шушкин. Да? И порада на останок, друзья, семь раз подивіться, один, поверьте. Це был хороший день. Добрый день.